Даже профессионалы могут встретиться с таким моментом, когда за бетоном не было ухода от слова совсем. Появляются вот такие вот трещины и усадки именно на бетоне. Но это все исправляется, плоскость делается ровная. Заливали подвал еще зимой. Стяжка не сыграла от слова совсем. Бетон в себя ничего не тянул. Даже трещин нет. Вот что значит правильный ход за бетоном предварительно.